Ми повертаємось у студію спортивного ранку. Сподіваюсь, наші глядачі вже позбавились залишку сну і тепер зможуть присвятити трішки часу у досконаленні своєї фізичної форми. Так, наприклад, Максим вже не перший тиждень намагається панувати складну систему самозахисту. А от чи виходить в нього це? Я б не радила йому, чесно кажучи, подорожувати неблагополучними районами міста вночі, адже невідомо чи встигнуть почути його волання про допомогу, але чи зможе він відбитись сам. Що ж, раджу подивитись все на власні очі. Допомагатимуть нам у цьому наші незмінні помічники зі спортивного клубу Скорпіон Сергій Рябухін та його вихованці. Захват за в області. Це може бути за отворот куртки, лібо як зараз знаходяться в футболці, за шею, за голову. Саша, раз, не спіши. Захват. За Залом ручки плечом і скруточка. Тайська. Да. Два. Ще раз. Еще раз, Саша, захват за шею. Раз. Скру... Залом ручки и скруточка тайская. Два. Еще раз. Саша делает захват за ше... шеи. Раз. Юля, да. Не спеши, не спеши. Вот, вот. и теперь... Вот здесь область уха. Видишь? Вот так. Mm -hmm. Да. И до дорабатывай. Саша, Саша падает. Mm -hmm. ты, mm -hmm. <с> ничего, ничего. <с> Еще раз, давайте раз. То же самое. Раз. Стой, не, стой, стой. Ноги немножко... Ты стоишь ровно. Ты стоишь ровно. Mm -hmm. ты стоишь ровно не надо. Да. Теперь одними плечами. Видишь? Вот. Mm -hmm. Локоть, видишь, подвернут. Два. И дорабатывай три. Попробуй сама теперь. Ноги не смещай на одну линию. Как стоишь ровненько, да. Саша раз, ручкой туда вот-вот ну еще раз, да, Саша раз, да, раз два, три совершенно верно сейчас захват когда противник хватает жертву сзади, захват, раз Настя делает безусловно для стоп, стоп, э, говорим следующим, что да, сильный Расслабляющий удар в пах это обязательно. Раз. Раз. И освобождение от захвата два. Два. И удар колена в голову три. Еще раз. Захват. Раз. Заряжай колено, Настя. Не хватает. Максим, Саша спиной. Саша захват раз. Максим, смотри, чуть не спеши. Смотри, удар. Ладошка опущена, вот. Ручка ровнее, как, как обычно у тебя находится, не в кулаке. И ты работаешь, бьешь просто, вот ребром ладони, Раз. Не, нет, нет, на чуть назад. Да, назад, раз. раз, раз. И теперь просто делаешь ты вещи. Вот рукой поднимаешь, да, и идешь сюда. Два. Освобождаясь от захвата. Три. Еще раз, два, раз, два и раз, два, да. И можно, да, можно таким образом. Смотри, тут как бы несколько вариантов. Можно вот вот так это как ты делаешь, да? Можно отсюда вот сюда. Видишь? Видишь? Давай сделаем так, давай. Раз, удар, пак. два. Ты идешь. Зоп, не спеши, не не сюда, вот вот в эту сторону, давай в эту. Вот сюда. Да. А эту руку придерживаешь. Вот накладываешь руку сверху. Просто сверху наложи на него. Вот так. Вот. Эту ногу назад. Назад. И удар коленом. Бам. Сложно. Давай. Пробуем еще раз. Раз. Сейчас медленно. Куда я должен уходить? Бах. Бегу. Назад. Ты бери назад под 45 градусов. Да. Раз. раз. Теперь поднимаешь эту руку и идешь. Не, ну, не сюда. Вот так. Нет, что получается? Вот, идешь. Вот. Раз, видишь. На высоко такой Вот захват, разрыв произошел, <севизионная> все, и действие уже начинаешь поворачиваться. <севизионная> видишь? И вот может быть завод руку приподнял захват разрыв произошел вот так да. да, да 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 вот Только да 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 Только изнутри. Из не, да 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 как да так и есть. да и удар. да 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 Давай. Раз. да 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 Не надо высоко. да чуть-чуть. Вот чуть -чуть. в вот, сторону, просто да раз, да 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 ручки раз. Еще раз. Вот так. Это <связать> не оставляешь Отталкивай себя. Да. Вроде сам. Сейчас, сейчас, сейчас. Раз. Удар в пах. Ручки развел. Разрыв. Вот, молодец. Еще раз. Давай. Давай. Да. Удар в пах. Разрыв захвата. Да. Ну, отлично. Спортивний ранок триває. Це була чергова наша з Юлею спроба панувати форми самозахисту. Хочу додати, що не зважаючи на усі дорікання на мою фізичну форму, Юля також дуже далека від ідеалу. Максим, ти заздреш. Я тебе чудово розумію, тому не седжусь. Е, Можеш скільки завгодно продовжувати перелік своїх докорів? Я ж краще подивлюсь цікаву відеонарізку Пекінської олімпіади. Глядачам раджу зробити те саме. Ні, ну Ти почекайну, де шановний скажу режисер, вину. вимикайте мікрофону Гіленка. Удало вам дня, глядачі. Та ха. Спасибо.